У нас же, вот в, чем, в чем, так сказать, проблема Украины. Мы говорим: у нас на сегодня есть, я говорю, есть один наиболее распро, разветвленный орган репрессивный. Это налоговая инспекция. Ну, не знаю, как сейчас она называется точно. Ну, понимаю, знаю, но будем по-старому. Налоговая инспекция. Так вот, налоговая инспекция это тот орган репрессивный который доходит до каждого. У нас, конечно, есть милиция, у нас, конечно, есть прокуратура, у нас есть суды, но э, зацепить каждого с помощью этих инструментов сложно, потому что, ну, нужно там причина, следствие, суд, э, ну и так далее, и тому подобное. Можно зацепить определенную часть, которую надо зацепить, вот. а э, дойти до каждого невозможно. Вот налоговая, это наиболее эффективное и глобальное средство. Она, Самый близкий к народу органу. Вот. Да, она как тать, она приходит к каждому. Да.